Здравствуйте, а что вы крякаете? Инспектор ДПЗ смогу. Скажите, а что вот это сейчас за исполнение было на дороге с вашей стороны? С вот этими крякалками? Мы вас угняло. Чем? Так, Си не... Синим цветом? Как синим цветом? Ну у вас и какие мигалки работают? Знаешь? И какие проблесковые маячки работают? Ну, вы можете... Здравствуйте. Что В смысле выключили? Ну вы, говорю, останавливаете водителя синим цветом? Ответьте мне, пожалуйста, на вопрос. Что только что вы делали на дороге? Как это называется? Вас Каким образом? Вы в меня только камни не бросали. Вы знаете, для того, чтобы остановить водителя, просто-напросто необходимо включить красный пропускной маячок, и водитель по правилам дорожного движения прижимается право и останавливается. Абсолютно верно. А вас... почему не на спецсигнал? У вас какой спецсигнал? и и и вот такие в неу, у 3 трей трейд я да. не знаю таких спецсигналов. Я знаю красный проблесковый маячок, есть у -у -у громкоговоритель, инспектор говорит, авто, автомобиль такой-то, прижмитесь справа, выполните остановку. Я знаю, так происходит, правильно? А то, что вы делали только что, подрезая всех, создавали аварийные обстановки, не, я мне, Не подрезал, я сзади вас. У вас есть ваш напарник. Как да. вы зовут, извиняюсь, вы представляете я забыл? Юрий, на Юр. Юр, вы все видели, правильно? Вы были в автомобиле. Ну вы видели, как нет, я ну, нарушил? Нет, стажер, организовано давно. Ну, это же говорит, что он слепой, он же он зрячий стажер. Прошу. Зрячий стажер. Ну, ну он видел нарушение. Так, Отлично. Если он видел нарушение, у вас есть уже, смотрите, свидетель, с вами живой стажер. Так, а Давайте... обовязково складать, можно и попереть. Секундочку. Вот, милиция не для того, а не для того, смотрите. что Смотрите, наказует, смотрите. тогда я Правильно? что? Правильно, вы сгодны? Я согласен полностью. С попереченный местный. Как Правильно? это? Никак. как это? У, вас, у вас не иностранный. Не, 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 Нет, автомобильный не, не местный. Я вас могу попередить, скажу, может вы заблудились. Смотрите. смотрите. Так недобрый поехал, вот так, так, вы так. Ой, я за сегодня сколько раз понял, я не местный. Я забуду, я скажу вам туда, потрину вам туда. Все. У меня остается впечатление, что вы просто остались поболтать, потому что со стажером вам вкусно в машине. Ну, вам скучно, вы догнали меня, потому что вы меня узнали и решили пообщаться. Ну, все добро, что я вас сейчас Я сейчас с вами познаю. Ну, мне очень приятно тоже с вами знакомиться. Вы очень добрый человек, но смотрите, это все равно неправильно. Если вы видели нарушение, надо четко действовать по закону. Даже если, послушайте, вы хотите меня предупредить. Ну, все, предупредить я тоже знает, вас даже оператор, если вы хотите да? меня предупредить, да. давайте сделаем это письменно. У меня будет первое, первое за все время письменное предупреждение с города ивана франковск вы представляете? Нет, Я не хочу ничего на вас писать, потому что я очень Потому такой... что вы ленивый. Почему я ленивый? А что, что, значит очень добрый? Я вас добрый? Что значит очень добрый? Я вас попередил. И мой напарник вас Согласно какой статьи? Прошу. Согласно какой статьи по, по, -по, -по okay, Вы сейчас меня начинаете двух сторон рисовать. Я... Инспектор, а куда вы? <laughs> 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 а куда вы? Мы <laughs>